А вот здесь написано «Чистая правда». Мотель-граница. Похоже на мотель. Нет, я про границу. Вам не приходилось слышать про Фредерика Тернера? Нет, сэр, он был историком. Лет сто назад он придумал теорию о границе. Граница – это нечто вроде предохранительного клапана цивилизации, чтобы мы совсем не сошли с ума. Когда появляются люди, не способные жить как все. Безумцы, недовольные, экстремисты, они устремляются на границу. Вот как рождалась Америка. Все сумасшедшие бунтари в Европе собрались и отправились на границу, из которой родились 13 колоний. Потом самые непоследливые двинулись дальше на Запад. Поэтому в конце концов все психи оказались в Калифорнии. Тернер умер в 1932 м так что не увидел, что стало с миром, в котором кончились новые границы. Некоторые говорят, что есть еще граница разума. Они изучают чудесный мир наркотиков и алкоголя, но это не та граница. А очередной самообман. Мы придумали ложную границу с компьютерами, которая позволяет людям думать, что они сбежали. Граница с платой за доступ. А космос — последняя граница? Стартрек — это не космос, а телевидение. Тоже не граница. И потом, сколько народу побывало в космосе? Нет, нет, нет.